Посмотрите в Лондоне, какой порог надо переступать. У нас бы такое в Украине не разрешили. Сказали, упадет бабушка, застрянет, раздавит ее и все. А тут просто предупреждают, говорят mind the gap. И смотрите, в общем, что тут порог. И сами за собой следите. Если что-то случится, это ваши проблемы. Современное жилье тоже в Лондоне есть. Теперь вам покажем классического офисного работника Лондона. Тут строгий дресс-код. Все должны в костюмах ходить. Купили кофе и булочку детям, да? Thank you. Ничего себе. Посмотри, какой он здоровенный. Тут дерево, которому 330 миллионов лет. Оно старше динозавров. Идемте, зайчики. Одно из наибольших наших удивлений в Лондоне, что тут все музеи, ну не все, но основные, все бесплатные. И это, конечно, поражает. Сколько мы ездили по миру, везде все за деньги. И уже там думаешь, ой, нет, тут я 20-ку не хочу тратить, тут 15 тоже, тут все бесплатно. Вау! Не, это мамонт, Ярик. А это скелет голубого кита. Да. Мы только что смотрели в бинокль, и Полина не знает, как смотреть в бинокль, тычет туда нос. Я говорю, Полина, надо смотреть глазом. Вау! Злодеек такая планета. Планета злодеек? Ничего себе! Ого, ты так все увеличил. Сейчас мы поднимемся. Ярик в шоке от вулкана, тут все так хорошо изображено. Можно вообще посмотреть, как все там устроено. Дети, конечно, в шоке от магмы. Она бурлит, там все. Это костюм, для которого ученые одевают, чтобы исследовать вулканы и находиться вблизи с лавой. До скольки градусов? До 1000 градусов Цельсия. Ой, Сергей Петрович, вы так все красиво рассказали. Можно я с вами пройду дальше? Вы мне еще что-то интересное расскажете. Вы мой экскурсовод. Да. Сколько стоят ваши услуги? Это молоток. Это молоток. Это обувь очень похожа на вашу рабочую. Да. Смотрите, багеты. Похожи на багеты и ракушки. Вы видели в девочек форму школьная какая? Тут много школьников в такой форме, очень строгая. Пиджак, юбочки, рубашечки. Очень строгая. Ну и шарик, это ядро, это внешнее ядро и это мантия. Как вы думаете, почему здесь народ стоит? Выходит, что в определенное время здесь начинается двигаться пол и показывает землетрясение, как все. Так что прикольно. А, это показывает типа магазин, да? А потом землетрясение начинается. Тут было написано шоп. Я говорю, ну нам же в магазин не надо.
А тут оказывается просто как бы макет магазина. На самом деле магазина здесь нет. И потом начинается землетрясение, и все ощущают эти колебания. Очень страшно. Сейчас и я попробую. Это на самом деле очень страшно. Я боюсь этих всех природных стихий. Люблю посмотреть фильмы, где вулканы извергаются, где землетрясение. Началось землетрясение. Да. Показывает на телевизоре, как в реальности оно бывает. Видите, стены ходят, все продукты, мы тоже все Но движемся. это страшно. Это на самом деле очень Реально страшно. вот это чувствовать. Чувствовать, как тебя просто носит, земля уходит из-под ног. Да, страшно. Да, все двигается, видите, да? Абсолютно все, стены. Фух, все. Страшно. Ну, Смотрите, справа обычная конструкция дома, а слева с вот этими специальными компенсаторами. Ее во время землетрясения не настолько сильно качает. Детям понравилось уплотнять камни разной фракции. Крупные тут камни, мелкие, они уплотняются по-разному. Тут показывают всякую живность, которая может жить на кухне. Смотрите. Мама, иди сюда, дивись. Аж аппетит пропал, да? аппетит пропал, зачесалось. А в холодильничке посмотрите, что. Ребята, у меня просто зачесалось в голове. Представляете, даже не знаю, что может жить на кухне. Я это все увидела, мне уже все. Аппетит пропал. От котов. Это блохи, наверное, какие-то увидят. Всякие личинки. Личинки. Ярик уже такой просит сфотографироваться. Полина очень плачет. Потому что капризная. Все не так, все не по ее, да? А, ребята, мы сейчас ближе подойдем к дереву, которому 1300 лет. Секвойя, ты говоришь, да? Все, пошли. Вау! Это ж 300 лет, это много, а 1300 лет. Это ж просто. Боже, какие они страшные, эти обезьяны. Горилла. Смотрите, как она за мной наблюдает. Ух, большая. Боже. Какой он красивый. Как? Топаз? Да, топаз. 9000 карат. 9381 карат. Посмотрите, как космически выглядят метеориты. Вот этот нашли в Саудовской Аравии, а этот в каньоне Диабло в американской Аризоне. Вообще просто как металлический, кусок металла просто. Другие метеориты. Метеориты, тут написано, подразделяются на 3 вида по своей структуре. Это камень, металл и просто металл. Полина будет пить сок, апельсиновый сок, и будем есть бургеры с картошкой, да? Ярик освоил игру. Дивись, меня раньше была не такая машинка. Дивись, там уже камни и сок. Детям принесли сок в таких чашках. Вы если выпиваете? А для нас бокалы еще холодные. Такие как бы заледеневшие. да, заледенелые какие-то бокалы. Тебе налить? Да. Это какое-то местное пиво тут где-то изготавливается. Местная пивоварня. Thank you. Okay, thank you very much. Ну вот это 2 детских. А, это то, что Ярик просил. Наверное. Дети рискованные. Страшно, Ярослав? Ага. Делает вид, что... А, больно, даже признался. Конечно, встали.
Мы тоже уже устали на дороге. Да. Дети утомляют нас. Ярик, аккуратно. Дерутся из-за того, кто первый нажмет кнопку на светофоре. Майдан Незалежності. Да. Идем на второй этаж. Сейчас проедемся. Сань, на втором поедем, да? Вот мы приехали на Monument Station, чтобы посетить этот небоскреб Walkie-Talkie. Ого. Вот это он. Поднимаемся на башню. Полина спит уже. Ярик весь преисполненный интерес. Да. Ну что, как тебе тут? Круто! Sky Garden. Да, не зря его назвали Sky Garden. Действительно сад под облаками. Ну как тебе понравился Sky Garden? Да, понравился, только если без детей, там выпить еще какого-то спиртного, релакснуть, Тут так не называй спиртного, ну скажи там шампанского бокальчик. Я просто не знаю, я видела такое Потому что разнообразие. Там спиртного так звучит, как будто по рюмашечке водки или литрушечку так. все пили апероль, пиво и все. Га-га-га-га. Руку. И мы выходим. Tower of London. Выходим. Ярослав, Полина. Да. Да. Дети вымазали руки, потому что туда залазили в решетки вентиляции, а там 100 лет ничего не чистилось. Що все? Ти вже чистий? Подивись на своє лице. Покажи лице йому. Ось. О боже, Ярослав, ну ты красавчик. Едем на центральной линии, тут ужас, жарко. Едем еще и в час пик, вагоны были заполнены. Дети дерутся, в общем, ужасно. Ярик уставший такой. Ночной Лондон. А мы что сделали? Сделали шикарные покупки в нашем Лидле. Поддержали национального производителя. И идем домой теперь. Ребята, я решила, что этот ужас надо просто вам показать. Мы специально покупали переходники, потому что розетка здесь как бы... Купили мы только вот тут самый крайний, который там вставлен. А это все А я ж те ж, а я о чем говорю? Я вот этот мы купили. Да. Розетка трехконтактная. Потом идет наш тройник. От этого нашего тройника заряжается ноутбук, и мне надо зарядить мой телефон. И оно очень слабенько держится. Перед тем, как всовывать, Сережа говорит, ну что, готово? Потому что я думала, что сейчас меня шибанет. Ну все. Что, не шибануло? Нет, дети там, они сами сегодня уснули, потому что они в обед не спали. Полинка чуть-чуть поспала у меня на плече, а Ярик вообще не спал. Я не знаю, как они это все выдерживают. Сложно было. Сегодня. Я просто с ума сошел сегодня. Сегодня ужас просто. Дети нам вынесли Каждый мозг. день хуже, чем предыдущий. И так до 18 лет, пока не исполнится. Это просто был кошмар. А над нами Лондон.
Лондон, Париж. У нас сейчас завтра еще день. И Сережа завтра встретится со своим другом, знакомым. С кем ты завтра Да. встречаешься? С Юрой. Юра. С Юрой полицейским. Юра полицейский. Я ему написал, но он еще ничего не ответил. Ребята, знаете, что только что было? Вот тот датчик только что орал на всю квартиру, пищал так, что просто ужас. А все из-за того, что я 2 раза приготовила тосты, и они, ну как бы они не сгорели, но как бы был такой, бы поплавились. ну как бы чуть-чуть. И дымок этот поднялся чуть-чуть, но сколько его было от тоста вот туда, и как оно начало пищать. Но дети, и Сережа говорит, на кого он рассчитан, дети даже не проснулись. Мы открыли быстро окна, я начала прыгать вон с полотенцем до этого прям датчика. И он сразу выключился. Что ты в этот момент не снимал? В этот момент Это было бы забавно. мы испугались, Сережа вообще начал на меня кричать. Какой ты хлеб в тостер засунула? Рассказывай сейчас. А что рассказывай? Ты же купила специальный тостовый хлеб. Не взяла, засунула не то. Но у что меня купила, осталось 2 другой. кусочка не тостового хлеба. Я туда засунула. И, наверное, он был слишком, да, большой. И где-то, наверное, ну, как бы дотрагивался до этих спираль. И чуть-чуть дымок такой пошел. Но самые тосты, они не сгорели абсолютно. Да, не сгорели. Если бы не сгорели, дымок бы не пошел. Ну, наверное, чуть-чуть. Сейчас 12 ночи. Ты испугался? Подумал, что пожарные сейчас приедут. И штраф нам выпишут на 1000 фунтов. Ага, ну все. Теперь точно спокойной ночи. Я так испугалась. Тут ходила, что-то делала. Разогнала дымок и все, ложусь спать. Спокойной ночи. Дело сделала. Как мои бутерброды. И Сережа сейчас пьет черный чай с молоком и хлеб с вареньем абрикосовым. Что это за привычка эти полотенца раскладывать по кроватям постоянно? Бу-бу. Всем спокойной ночи. Это не этим полотенцем я тут размахивала влево-вправо.